Вскоре после свадьбы мы с мужем переехали на новую квартиру. Дом наш только-только сдали. Среди новоселов было много молодых семей. Наши соседи Катя и Вадим тоже оказались молодоженами. Мы с Катей сразу подружились и частенько забегали друг к другу в гости попить чайку и посплетничать. Вместе покупали шторы и бытовую технику, вместе обставляли комнаты мебелью. И в интересном положении тоже оказались вместе одновременно. Помню, лифт постоянно ломался, и нам с Катей приходилось подниматься с огромными животами на 8-й этаж. Обе неуклюжие, но такие счастливые. Но случилось одно событие. Накануне Катиных родов Вадим загулял. Она узнала про измену. Так как мы на тот момент были очень дружны, то Катя все мне рассказывала и делилась переживаниями. Я ее успокаивала как могла, но подруга втемяшила себе в голову, что их сглазили. Кто-то из знакомых дал ей адрес ворожеи, которая умела предсказывать будущее. Катя отправилась к ней, и та рассказала, что Вадим загулял впервые. Что он очень ее любит, а налево пошел лишь потому, что в их интимной жизни в связи с беременностью наступила пауза. Тогда Катя поинтересовалась, будет ли муж изменять после того, как станет отцом. Ответ гадалки ошеломил ее. Он умрет еще до родов. И ребенок твой тоже будет иметь незавидную долю. Непутевый человек вырастет. Проблемный. Намучаешься, если не сделаешь подмену судьбы. Выслушав подругу, я ей прямо заявила, что все это полнейший бред. Выкинь из головы и не вспоминай. Тебе вредно нервничать. Но Вадим действительно погиб в результате несчастного случая на производстве за 2 дня до родов. Он так и не узнал, что у него родилась дочь, которую мама назвала Ирой. Через 3 дня мы с мужем тоже стали родителями Светы. После смерти Вадима Катя была сама не своя и все время твердила, что если сбылось первое предсказание, то и второе непременно сбудется. И накрутив себя до предела, она уже вместе с Ирочкой пошла к той ворожее. Тем же вечером соседка позвонила в мою дверь и попросилась переночевать у нас, потому что ей страшно. Разумеется, я впустила подругу и поинтересовалась, как она съездила к ворожее. Но Катя была немногословна и лишь отмахнулась, мол, ничего интересного. Я постелила ей постель, а сама отправилась в ванную купать Светочку. Как только достала ее из ванны и стала вытирать, Катя пулей влетела в комнату и опустила Иру в ванну. В ту самую воду, в которой только что купался мой ребенок. Я дар речи от удивления потеряла. Ведь подруга не предупреждала, что хочет искупать дочку. «Ты бы сказала, я бы чистую воду набрала», — сказала я. «Не хотела тебя беспокоить», — сказала Катя, продолжая намывать свою девочку и что-то при этом нашептывая. Странное поведение соседки я списала на стрессовое состояние. Все-таки мужа недавно похоронила и осталась одна с ребенком на руках. Утром она ушла, когда мы еще спали. Не спасибо тебе, не до свидания. А еще я обнаружила, что пропал Светочкин крестик. Он висел в ванной на крючке, и я повесила его туда перед купанием. Обыскала всю квартиру, но пропажу так и не нашла. Спросила у соседки, не прихватила ли она его случайно. «Ты что, считаешь меня воровкой?» Обиделась она. После этого случая наши отношения сошли на нет. А вскоре она продала квартиру и вовсе переехала. Долгое время о ней и ее судьбе я ничего не знала. И вот недавно, спустя 30 лет, мы с ней случайно встретились в МФЦ. Я узнала, что Ирина окончила МГИМО и последние 8 лет живет и работает на Кипре. Она вышла замуж и недавно родила сына. В настоящий момент Катя как раз оформляет документы, чтобы перебраться на ПМЖ к дочери. У них большой дом, хвасталась бывшая подруга. Места всем хватит. А климат на Кипре просто сказка. Я слушала ее, стараясь скрыть зависть, ведь мне похвастаться было нечем. До 9 класса особых проблем со Светой не было, а потом дочь покатилась по наклонной. Связалась с плохой компанией, начала пить и курить. Чуть не вылетела из школы. С горем пополам окончила техникум, об институте и речи не было. В 22 года родила от женатого кавказца сына.
Я думала, что материнство изменит дочь, да где уж там. Она бросила ребенка на нас с мужем и исчезла на 5 лет. А потом прислала письмо. Оказалось, ее посадили за распространение наркотиков. Выяснилось, что за прошедшие годы она успела родить дочь, которую бросила в роддоме. С тех пор мы с супругом обиваем пороги детских домов в надежде отыскать свою внучку. Как же в нашей интеллигентной семье мог вырасти такой монстр? Прежде я считала, что во всем виноваты только мы с мужем, слишком баловали Свету в детстве. Но в последнее время я все чаще задумываюсь. А если причина в другом? Что если Кате удалось подменить судьбы наших девочек?